Я с пари здесь не вылез. Я Вот, хочу. А где наушники? Нашел.
Я же написал. Да. Ну, чтоб ты увидел. Нет, я написал, смотрю, конечно. Читал, я решил. Все ясно. Ну ясно, добрый, давай. Тебе? Да мы уже тут, так все платили. Я не пошла, подожди минуту. Ну что? Да-да. Ужас какой-то. Стоп, да. Ты куда?